Всем здравствуйте! Меня зовут Татьяна, и я рада приветствовать всех, кто заглянул сегодня ко мне в гости. Сегодня у нас с вами мастер-класс на джемпер с японским плечом. Это, можно сказать, что вот именно эта базовая модель. Здесь пряжа идет с меланжевым эффектом, она простая. Я хотела для себя прежде всего понять, что это такое японское плечо, как эта модель смотрится на мне. Мне вообще сама по себе модель с японским плечом, она мне понравилась. Это изделие полностью бесшовное, здесь нет никаких швов. Вязала я этот джемпер на 44 размер из пряжи от отечественного производителя Хэмпас, вот этот производитель. Это у них новинка этого сезона, пряжа, овечья пряжа с акрилом и полиамидом. Значит, здесь две ниточки, в две ниточки она идет. Ушло у меня на этот джемпер 244 грамма. Изделие получилось тонкое, легкое и теплое. Давайте с вами посмотрим, как это изделие смотрится на мне. Несколько слов хочу сказать о пряже, потому что для меня эта пряжа абсолютная новинка, так же, как и для многих из вас. Я пробую пряжу отечественного производителя Хэмпас. Здесь в составе 65% овечья шерсть, 25% акрил и 15% полиамид. 375 метров в 100 граммах. Ниточка состоит из двух нитей. Вот одна из двух нитей. Смотрите, она вот очень легко, между прочим, рвется. После стирки полотно расправляется и петельки разбухают. Ну, в процессе вязания как бы где-то у меня и возникала ревность, но я знала, потому что я вязала образец из этой пряжи, у меня следки связанные из такой пряжи. И я знала, что после ВТО все расправится. Действительно расправляется. Пряжа немножечко так раскрывается хорошо, заполняя пространство. И получается такое тоненькое, легкое и теплое изделие. Значит, в процессе вязания был такой момент, когда я немножечко засомневалась. Почему? Вот когда я эту бобинку получила, что мы делаем? Да, мы трогаем тактильно, ощущаем. Вот я потрогала в руках, нет, я колкости не чувствую. Приложила к чувствительным местам, к шее приложила, и у меня еще чувствительное место вот сзади. Нет, вроде бы не колется. Но когда я вязала, были такие моменты, когда я руками ощущала, как девочки такое сейчас слово употребляют, шерстистость пряжи. И у меня был такой вот момент сомнения, не будет ли это изделие колоться. Когда изделие было готово, я его постирала, высушила, надела, примерила, покрутилась. Нет, обычно я сразу чувствую колкость изделия. Покрутилась, нет. Думаю, ну ладно, нужно протестировать. Первый выходной день как раз был, мы ездили по своим делам, и какое-то время я находилась в этом джемпере. Нет, ничего, никакого дискомфорта мне не принес этот джемпер. Все нормально, комфортно. На следующий день мы отправились в поездку с семьей. Целый день провели в путешествии, так скажем. И в этом джемпере мне было тепло, уютно, комфортно. Я очень довольна. То, что у меня теперь новенький появился джемпер выходного дня. Во-первых. Во-вторых, то, что я попробовала для себя
новый способ вязания. Это я нитку оторвала и приклеилась. Новый способ вязания. Теперь я хочу попробовать еще одно изделие, но уже с узором. Вписать узор. Попробовала пряжу и очень бюджетный расход. Очень бюджетный. И как заявлено, да, 375 метров. Ниточка тоненькая, но она, я бы сказала, что она объемная. И вот на спицах 3,5 мне было очень комфортно вязать. А те, кто вяжет вообще очень плотно, можно взять и 3,75. Еще немножко хочу вам показать поближе полотно. Вот так оно выглядит. Здесь не сильный эффект меланжа, но он есть. Полотно получается, вот посмотрите, оно получается тоненькое. Да, всего лишь 244 грамма на это изделие. Тоненькое, теплое и комфортное. И вот еще изнанку, если интересно. Так как выглядит изнаночная гладь. Вот так вот она выглядит. Начинаем с вами вязание джемпера с японским плечом. Для этого я выбрала пряжу от Hempos. Здесь в составе 65% шерсть, 25 акрил и 15 полиамид. Так, цвет темно-бирюзовый. По метражу, по-моему, 335 метров на 100 граммов. Сейчас не вспомню, но подпишу на экране. Такой цвет. Значит, вязание мы с вами начинаем с полого шнура. Нужно взять, я взяла чулочные спицы. Набираем 3 петли. Один, 2, 3. Передвигаем спицу в начало и провязываем 3 лицевые. Вверх будем провязывать 86 рядов. Для каждого последующего размера увеличьте количество рядов на 4. И провязываем. Опять передвинули спицу вперед и провязываем 3 лицевые петли. Сдвигаем спицу вперед и провязываем 3 лицевые петли, считая, я провязываю 86 рядов. Теперь мне нужно взять, я взяла круговые спицы, я взяла спиц 3,5 для этой пряжи и поднимаем 86 петель. Я вот уже все петли подняла, оставила в конце. Значит, петли шнура я сбросила на маркер, ниточку подлиннее отрезала. С этим мы будем потом разбираться. И сейчас без какой-либо нити, так, фокус, просто поднимаем петельки за лицевую дужку. Мне осталось поднять 3 петли. Так вот, раз, 2, 3. Вот я подняла все петли. Что такое с фокусом? Ага, вот подняла все петли, их 86. И повесила маркеры, распределив следующим образом. Здесь у меня 31 петля. Значит, на одно плечо 31 петля, на второе плечо 31 петля. Посередине у меня 24 петли. Что теперь я делаю? Теперь мне нужно вот эти вот петли, вот эти все петли снять до этого маркера. Просто снять, не провязывая. Петли я пересняла, маркер переснимаю, и теперь мне нужно присоединить нить.
Я здесь узлы не завязываю. Потом это все уже я уберу, когда будет изделие готово. Первый ряд будет очень туго, но ничего. Значит, и начиная с первой петли я провязываю изнаночными. Провязываю за заднюю стенку, потому что они у нас как бы перевернутые, чтобы изнаночная петля не оказалась перевернутой. Провязываю до вот этого маркера все петли изнаночными, потому что мы подняли там лицевая сторона, а это изнаночная сторона. Провязала петли до маркера, поворачиваю вязание. Первую петлю я снимаю и рабочую нить натягиваю на себя, раздваивая петлю. Теперь я провязываю все петли лицевыми. До маркера провязываю эти петли. Провязала до маркера. Маркер я перебрасываю и захватываю от этого плеча 2 петли. 2 петли лицевыми провязываем. Поворачиваю вязание. Первую петлю снимаем. От себя натянули нить. Вот она у нас раздвоенная. И теперь провязываем изнаночными петлями до сдвоенной петли. Провязываем до сдвоенной петли. Я провязала до сдвоенной петли. Ее я провязываю изнаночной. Вот она у нас. Спица с той стороны у нас заходит. Так вот я ввожу. Захватываю нить, провязываю изнаночной. Маркер перебрасываем и провязываю 2 изнаночные петли. Поворачиваем вязание. Первую петлю снимаю, рабочая нить на себя. Раздвоили. Далее я провязываю лицевыми. Маркер я не снимаю, потому что это у меня обозначение плечей левого и правого. Провязываю лицевыми петлями до сдвоенной петли следующей. Вот у меня сдвоенная петля, немножечко ее от себя. Спицу завожу спереди через 2 петли, захватываю нить и провязываю лицевой. Следующие 2 петли захватываю. У нас по 2 петли мы захватываем. Поворачиваю вязание. Первую петлю сняла, рабочую нить от себя, раздвоили петельку и провязываем изнаночными до раздвоенной петли. Раздвоенную петлю провязываем по изнанке, соответственно, изнаночной петлей и захватываем следующие 2 петли. Вот так мы будем провязывать весь ряд, пока не провяжем все петли. Захват у нас по 2 петли. Вот уже можно видеть, у нас идет вывязывание спинки. Еще разочек покажу. Значит, провязываем, провязываем. Вот она у нас сдвоенная петля. Спицу завожу с изнаночной стороны и провязываем изнаночной. Следующие 2 изнаночные захватываем, поворачиваем вязание. Первую петлю сняла, на себя рабочую нить и провязываем лицевыми петлями до сдвоенной петли. Сдвоенную петлю провязала лицевой, следующие 2 петли и первую петлю снимаем, нить от себя провязываем изнаночные. Провязываем так на всю длину наших
петель, которые у нас здесь с вами есть, на всю длину. Я прохожусь до конца. Вот у меня получается, в конце у меня остается 2 петли. Я сейчас разворачиваю вязание. Эту петлю я раздвою, провязываю до конца изнаночными петлями. Там у меня тоже останется 2 петли. И все. Дальше я буду провязывать просто лицевыми изнаночными петлями 30 рядов. Ничего не делая. Просто прямо вяжем 30 рядов лицевыми изнаночными. То есть вот здесь 2 петли останется. И с той стороны 2 петли. Все, как только мы это выполнили, значит все укороченные ряды мы вывязали. Это у нас спинка. Вот она у нас. Теперь нам нужно вывязать вперед. Я уже одну часть вывязала плеча. Поворачиваем вот так к себе. И с конца набираем 31 петлю. Поднимаем на спицу. Вот таким образом. 1, 2. Так, сейчас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Это не очень удобно и очень плотно получается. И если даже, вот видите, я и в эту, и в ту сторону, когда буду вязать, я это все переверну. С этой стороны я набираю 31 петлю. Так вот я набираю. И у меня останется, вот смотрите, да, то есть вот таким образом будет такая вот полосочка. Сейчас я посмотрю, кстати. Так, здесь, мне кажется, у меня назад. Немножечко за другую стенку нужно. За заднюю стенку поднимать. Вот. За заднюю стенку поднимаем лицевую. И тогда, а то получится, что неправильно. Получится у нас все правильно. Так. Вот она. То есть вот за этим тоже смотрим. Когда уже провязываем, она получается более рельефная. Вот эта полоса. Значит, 31 петлю я набираю, провязываю, прикрепляю нить, провязываю изнаночный ряд, лицевой ряд, изнаночный ряд. То есть вот таким образом. И еще 8 рядов вверх лицевой, без прибавок и убавок. Итак, 31 набрали, прикрепили нить, изнаночная сторона, лицевая сторона, изнаночная сторона, а затем еще 8 раз, 8 рядов, то есть 19 получается, 8 рядов вяжем вверх. А далее будем выполнять прибавки. Но я вам сейчас провяжу один ряд и покажу, как я буду делать прибавки, чтобы мне уже потом не отвлекаться, вязать по одной петле. Вот здесь мы добавим на горловину. После того, как вы провяжете необходимое количество рядов, как я вам сказала, вот по этому плечу, это получается у меня правое плечо, а это левое, у меня уже отвязано. Нужно будет выполнить прибавки на горловину. Вот они, а потом добрать уже петли. Добавлять нужно по одной петле в каждом лицевом ряду. Если у нас левое плечо, то это сразу после кромочной, а если это правое плечо, то в конце ряда перед кромочной. Вот мы провязываем лицевую, затем из протяжки достаем петлю, перекручиваю ее, лицевая, и это изнаночная. Но сейчас я не буду добавлять, это я вам просто показываю, как выполняем добавки. Дальше провяжите изнаночный ряд и еще
3 раза. В каждом лицевом ряду по 1 петле добавим. А потом соединим уже здесь, добавим по центру петли, это я вам покажу. Нужно будет еще провязать несколько рядов вниз, и уже дальше будем соединять наше изделие. Вот эта линия, это будет сзади, вот туда. То есть это не так будет, но вот здесь. А эта линия будет у нас сзади по спинке. После того, как я отвязала необходимое количество рядов и выполнила прибавки, соединила 2 плеча, примерила, поняла, что мне такая горловина мала. Поэтому я распустила до места, где сделала прибавки, распустила до этого места и увеличила вот это количество рядов ровно в 2 раза. То есть я вам говорила о том, что вы провязали изнаночный, лицевой, изнаночный, и дальше 8 лицевых рядов. То есть я провязала 16 лицевых рядов и далее сделала прибавки. Прибавки также 4 раза. И вот теперь такая глубина горловины меня устроит, потому что плечо это здесь вот так будет. То есть это не вот так, а именно вот так. С этой стороны. И вот сейчас я добавлю петли и уже буду вязать дальше вниз. Так, я провязываю сейчас петли правого плеча. Я провязала петлю, у меня последняя петля, я ее провязываю лицевой, и теперь мне нужно 16 петель добавить. Вот таким образом добавляем петли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. И теперь петли вот от этого плеча я провязываю просто лицевыми петлями. А далее у меня идет вязание обратно поворотными рядами. С первой петли провязываем. Ой, нет, провязываю ниткой. Провязываем с первой петли лицевой. Все, провязываем дальше лицевые петли. И обратно поворотными рядами. То есть вот этот ряд я провяжу. Изнаночные и еще 12 лицевых рядов. Далее будет у меня замыкание в круг. Вот изнаночная сторона. Провязываем петли, которые мы добавляли, изнаночными. Все очень легко. Провязываем. Я провязала после того, как я увеличила количество вот этих вот рядов до выреза вдвое. После этого я провязала, то есть у меня получается изнаночный ряд и дальше еще 12 лицевых рядов. Так, сейчас я скажу, сколько у меня получилось пройма. У нас вот так вот будет, вот так, то есть смещен, соответственно, линия плеча смещена назад, и получилось, что у меня пройма 21 сантиметр. 21 сантиметр. Мне этого достаточно. И сейчас я буду замыкать в круг. Вот я провязываю петли, провязала петли. У меня была вот здесь ниточка. Я уже пересняла петли спинки со шнура на спицу. И почему-то этой спицей стала сюда вязать, но перепутала, бывает. Ничего страшного. Значит, провязала лицевыми петлями. И мне с первой петли начинаем провязывать лицевыми. И теперь мне нужно добрать на подрезы петли на подрезы. Я решила, что я наберу 12. 1 таким же способом, как и на горловину. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И далее петли спинки начинаем провязывать лицевыми петлями с первой петли, провязываем до следующего подреза, и все. Дальше у нас идет вязание лицевыми петлями по прямой. Мы вывязываем длину нашего джемпера, длину. Ну а потом уже перейдем с вами к вязанию рукава. Здесь обвязка горловины. Все это у нас будет с вами дальше. Все, вяжем. Низ изделия я отвязала, закрыла резинкой 1 на 1 и при помощи иглы закрывала резинку. Это я вам покажу, когда буду закрывать рукав. Один рукав у меня уже связан. Вот он. И сейчас я вам покажу, как вязать рукав. Значит, вот так вот я разворачиваю. Вот смотрите. Вот у нас рукав. Специально оставил там, где мы петли снимали. Они у нас пойдут на рукав. У нас линия плеча, она как бы смещена. У нас получается линия плеча. То есть у нас вот верхушка будет рукава. Отсюда мы будем делать набор. Я вешаю для вас, чтобы было видно. И отмечу еще вот с этой стороны середину. Я всегда для удобства делаю набор таким образом, да, то есть вот рукав делю пополам, у меня с одной половины определенное количество петель и с другой половины. Набираем мы петли сверху, будет вывязываться также окат рукава, рукав прямой, перед резинкой сделаем убавление петель. Если, конечно, кому-то хочется, чтобы рукав был широкий, то можно как бы и не убавлять. Но я хочу, чтобы у меня все-таки был рукав фиксированный. А так рукав связан прямо. У меня 75 петель. И сейчас сверху, вот отсюда, я набираю по одной стороне 35 петель и по другой стороне. Кончик подлиннее. Начиная с этой петли, вытягиваем и набираем. Набираю я вот таким образом. Не поднимаю вот эти кромочные. Я так не люблю делать. Я захожу чуть ниже. Тогда не будет никаких дырочек. Если в каждую петлю, то будет много, поэтому я где-то, получается, через одну петлю делаю набор. В общем, набираем петли по кругу. И вот отсюда у нас начинается сверху вязание. Я дошла до того места, где у меня 3 петли на маркерах. С той стороны, на том рукаве, у меня не было никаких петель, и у меня получилось по вот этому полому шнуру 2 петли, а здесь 3, поэтому я первые 2 петли провязываю вместе, считаю за одну петлю, через следующую петлю ниточку провязываю, все снимаю и дальше продолжаю набор. Я набрала необходимое количество петель, теперь буду провязывать, значит, укороченными рядами. Подтягиваем нить, провязываю 5 петель, 1, 2, 3, 4, 5. Разворачиваем вязание. Первую петлю снимаю, перебрасываю в обратную сторону, провязываю эти 5 петель. Теперь с противоположной спицы в эту сторону
Также провязываю 5 петель. Первый ряд вяжу за заднюю стенку, чтобы петли были не перекрученными. 5 петель провязала. Разворачиваем вязание. Первую петлю снимаю, нить на себя. Далее я вяжу до сдвоенной петли. Вот у меня сдвоенная петля, я ее от себя наклоняю, завожу спицу спереди, провязываю лицевой. Захватываю следующие 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Поворачиваем вязание. Первую петлю снимаем, нить от себя. Провязываю до сдвоенной петли петли. Вот сдвоенная петля. Завожу спицу с обратной стороны и вытягиваем ниточку. Захватываю следующие 5 петель. Поворачиваем вязание. Первую петлю снимаю, нить на себя. И далее вяжем до следующей сдвоенной петли, захватываем 5 петель, в обратную сторону вяжем до сдвоенной петли, захватываем следующие 5 петель. И так до конца у нас делится по 5 количество петель, пока мы не дойдем вот до этой части, до середины. Вот здесь у нас, да? Все, дальше у нас идет вязание уже по кругу, когда мы все петли провяжем прямо, и перед резинкой просто нужно будет сделать закрытие. Вот рукав идет прямо. Ну, достаточно широкий, он не по руке вяжется. Все, провязываем. Я отвязала необходимую длину рукава, и теперь мне нужно выполнить закрытие петель перед резинкой. Так, второй рукав. Вот, чтобы все-таки резинка фиксировала рукав. Так, значит, свое количество петель я должна уменьшить. Я уменьшаю до 48. И сейчас я через 2 петли делаю закрытие. Таким образом провязываю 1, 2 и теперь 2 петли вместе. 1, 2, 2 петли вместе. Но с первого раза я не уменьшу количество петель до 48. В следующем ряду я начну вязать резинку и покажу, как буду убавлять оставшееся количество петель. Сейчас весь круг я провязываю 2 лицевые, 2 петли вместе. У меня лишние 5 петель. Я закрою 3 петли по одной стороне и 2 петли по другой стороне. Провязывать буду обычной резинкой лицевой и изнаночной. Провязываю лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Провязываю 2 петли вместе лицевой. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, 2 петли провязываю вместе изнаночной. Без разницы, то есть как бы либо 2 петли вместе лицевой провязывать, либо 2 петли вместе изнаночной. Просто провязываю петли, и чтобы у меня их было нужное количество. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая.
провяжу еще раз 2 петли вместе изнаночной. Все, с этой стороны 3 петли я закрыла, и с другой стороны мне нужно будет закрыть 2 петли. Всего у меня на спицах останется 48 петель. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, 2 петли вместе, лицевой, изнаночная, лицевая, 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 изнаночная. Все, 48 петель. Теперь провязываю резинку на необходимую длину. Я не измеряла, но, наверное, сантиметров 6 у меня здесь высота резинки. И далее будем выполнять с вами закрытие иглой. Связала необходимую длину резинки. И теперь будем выполнять закрытие иглой. Конечно, закрыть можно как угодно. Вдеваем нитку в иголку, ниточку подлиннее. Ряд должен начинаться с изнаночной петли. Изнаночную петлю нужно развернуть. Ну, я уже ее развернула, когда я снимала, чтобы она смотрела правильно. Иголку заводим слева направо. Теперь подхватываем за стенку лицевой петли и в лицевую петлю проводим иглу, протягиваем нить. Теперь в изнаночную заводим иголку справа налево. Так, справа налево затягиваем ниточку, и эти 2 петли мы снимаем. Вот изнаночная петля, я ее разворачиваю, слева направо завожу иголку через петлю. Теперь поднимаю стенку лицевой петли и в лицевую петлю протягиваем нить. Завожу справа налево в изнаночную петлю. Снимаем эти 2 петли. Вот так будем с вами выполнять закрытие иглой. И осталась у нас с вами горловина. Набирать будем сейчас с вами петли вот отсюда. Сейчас я введу ниточку, закреплю. Хвостик подлиннее, его мы спрячем потом. И теперь через крайнюю петельку шнура я протягиваю нить. Так вот я сейчас пройдусь. Вот это сейчас место пройдусь. Я вам показала, что через лицевую петлю подхватываю. Вот оно. Я не в каждую петельку буду делать, потому что все-таки это горловина. И она должна хорошо прилегать к шее. Поэтому через петельку проходимся. Вот сюда теперь я покажу, как здесь через петельки. Не в подкромочную, иначе будет дырка, а чуть ниже. Через более нижнюю петлю протягиваем петли по кругу. Вот таким образом.
И все петли по горловине набираем. У меня получилось 80 петель. И теперь буду провязывать просто лицевой изнаночной, обычный, не скрещенный, обычный, как я вязала на манжетах внизу джемпера, и на рукавах также будет, и на горловине. Лицевая, изнаночная, и вяжем на необходимую высоту. Нужно будет закрыть также иглой, чтобы у нас все было в одном стиле. И останется постирать и примерить джемпер. На этом работа будет закончена. Я думаю, что все вы убедились, что связать изделие с японским плечом это несложно, и вполне можно разобраться и связать для себя базовую модель. Также хочу вам сказать, что ваши комментарии это самая большая благодарность для меня и самая большая мотивация. Поэтому не стесняйтесь, пишите, мне всегда очень приятно почитать ваши отзывы. Ну и как всегда в конце видео я хочу вам сказать: вдохновляйтесь, творите, создавайте, будьте неповторимы. Но я с вами прощаюсь, надеюсь, совсем ненадолго. До новых встреч. Пока-пока.